Всем привет! И сегодня я бы вам хотела показать тайное место на новой локации. Об этом месте я сама не узнавала, этот друг мне сказал. Это место находится на краю карты, где позволяет нам пройти между вот этим вот слоем, или так сказать как. Итак, чтобы нам попасть в это место, мы можем попасть с двух сторон. Либо мы заходим вот тут вот, где водопад, и ищем вон ту дырку. Это место заложено камнями, поэтому нужно немножко поискать. Это место у нас находится, где вот такие вот камни, и там еще призрак стоит. Теперь мы вот сюда проходим, вот так. И мы можем попасть с помощью этого входа вот сюда. Это очень сократит наше время, а тут тоже вход заложен камнями. С этой стороны вход выглядит вот так вот. Вот, вроде бы ничего, обычно вот тут так вот. Вот, очень можно быстро так попасть. Также подписывайтесь на мой канал, я думаю, на этом можно все завершить. Надеюсь, вам помогла. Так бы хотела вам сказать то, что я бы очень хотела снимать своим голосом, но почему-то эта съемка, она почему-то как-то искажает мой голос до писклявости, если так можно выразиться. Я хочу попробовать где-нибудь найти приложение, чтобы редактировать свой звук. И, пожалуйста, оцените, нравится ли вам мой голос или нет. А на этом все. Люблю вас всех. Давайте до моего дня рождения наберем 70 подписчиков. Давайте, всем пока!